Всем привет, вот 3SFE, 4SFE. Если у вас при ускорении, вот вы нажали на педаль и происходит одинарный щелчок, и при торможении тот же самый, вот посмотрите на болт подушки, вот это вот, который где ГРМ, задний болт. Вот он либо не затянут, либо его вообще нет. Вот неоднократно уже сталкивался с такой проблемой. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал.